Привет, я с Ростова. Вы откуда? Я из Тель-Авива. Угу. Вы наверное можете поговорить за теологию. Я так понимаю, да, если есть что-то интересное там обсудить, как бы теология сама по себе не интересная. А что в ней есть интересного? Так ну не знаю. Нет, мне интересно послушать интересных людей, умных. Я сюда. если послушать, ты можешь как бы задать вопрос, если тебе что-то интересно. Но в целом э, теология заключается, как бы ее можно определить одним словом, болтология. Это просто обычная болтовня ни о чем. Ну, хорошо, а книги, кто писал, там, Библию, там условную, там, это как бы болтология бал, бал, или нет? Нет, ну, смотря что, вот смотри, есть. Э... Мифологическая часть Библии, ага. да, где там всякая мифология, это такой... Типа спе... Ветхого Завета типа, да? Ну не только Ветхого, в, в Новом Завете, в так называемом Новом Завете тоже э, достаточно мифологии. Так что ну, всяких басен, э, которые не существовали на самом деле, которые к истории ага. не имеют отношения. Вот но есть другая часть, например, всевозможные комментарии, всевозможные там, заповеди, какие-то какие, -то, какие -то умозаключения мудрецов там по поводу разных вещей. это да это в принципе вполне может быть интересная вещь. если убрать религиозную шелуху оттуда, то это вполне интересные вещи могут быть. Но это не теология, это немножко другое. Вы, вы, я так понимаю, не сильно верующий. Я вообще не верующий, я атеист, да. Ну, я тоже атеист, но мне все равно это интересно, если честно. Нет, так мне тоже интересно. Я именно потому и атеист, потому что когда-то мне это было интересно, я это все изучал, ну, в допустимой степени, конечно. Не так, как э, э, религиозные деятели, но. Я интересовался, изучал, да, и поэтому я э, осознанный атеист. Вот. То есть не просто потому, что так сказали, что правильно, а именно потому, что я погружался в эту тему. Ну да, нет, прикольно. Слушайте, блин, да тут мне попадался один теолог, типа, я не знаю, там как-то, он мне про Садом и Гамору рассказывал, прям так классно рассказывал. Да, это у нас. Я прям... Я прямо это не поверил, что такая хрень вообще могла, в принципе, произойти. Ну, Даже почему? Два ну, два ангела спустились, там, мужики за ними а. там бежали, там, ну, это какая-то пидорасня полная. Нет, ну, опять же, вот смотри, вот есть мифология, но так часто ага. бывает, что ну, не обязательно, что так было в этом случае, но, в принципе, так часто бывает, что э, какие-то мифы, они э, как бы в мифах рассказываются какие-то реальные вещи, реальная история, которая происходила. Просто в мифах это обретает такую сказочную как бы, форму, там какие-то вещи. А, допустим, вот Садом и Гамора, это же было в районе Мертвого моря, там где сейчас у нас Мертвое море, именно на этой, ага. на этой площади. Это же как будто, ну там так и было написано, соляное, значит, соляное море, это все затопило вот эти вот города. И там вот есть соляной столб. Жена Лота, если ты помнишь эту историю, сказали, а что нельзя я... оборачиваться, да, когда. Подождите, подождите. Mm -hmm. Жена Лота не спаслась. Лот спасся со своими двумя дочерьми, насколько я А помню. это это то, что я тебе просто ты меня не дослушал до конца? Э, да, когда когда они уходили всей семьей, сказали же, что было запрещено оборачиваться. Вот, и жена да, лота обернулась, обернулась и обратилась да, в соляной столб. И этот столб, он там реально да. э, так и стоит. У нас есть на Мертвом море действительно соляной столб. Конечно, вряд ли, что это жена лота, скорее всего, он там <с просто <с стоит, но это вот, вот так вот красиво описали. И, ну, и да. Мертвое море, это тоже уникальная история, потому что, ну, это уникальный такой водоем, да. И, конечно, к нему можно было придумать вот такую красивую историю про Содом и Бемору. Почему бы нет? Потому что в этом Мертвом море реально все, все умирает, там нет ничего живого. Ну, Поэтому... Согласен, да. Ну, а вот этот благодатный огонь это же все разводило. Ну, это естественно разводило. Но это не наше, не еврейское. Это мы такое не придумывали. Это уже э, христианские э, попы это придумали. И кстати говоря, было интервью. Правда его запретили потом, я знаю, что оно вышло, его там убрали, эти ролики везде почищают, но в принципе можно найти с одним священником, который вот как раз именно этим и занимался, и он рассказывал, как это все делается, как проносятся вот эти вот зажигательные там смеси для этого огня и так далее. То есть есть вот, было даже видео с этим человеком. Ну, ну, слушай, не, ну, тут я, удивительного я ничего нету, как бы, тут даже и без его интервью было, и, и так понятно, что, естественно, что огонь сам по себе вот так вот, он не, не может... Не появляется. Да, не появляется. Ну да, вот, а, а по там какая-нибудь условная, там это все хрень или как? Конечно хрень, да все, все хрень, если приближать там, э, вот когда ученые с этим работают, всему uh -huh. есть свои объяснения по поводу Туринской площади, там же не по датировкам, не могут нормально прийти к какому-то общему знаменателю, то есть, я не знаю, это просто обычные... Во-первых, было огромное количество, и средневековых, не средневековых, а, допустим, фейков, которые делались там в 18-19 веке. Очень много есть таких фейков, типа артефактов всевозможных, которые делались а -а -а. там в 18-19 век, даже в начале 20-го. Сегодня это очень тяжело выявить с той же туринской полоченицей Там разбег в сотни лет, в плане ее ну, ну, возраста понял, и так далее. Я понял. Это... Ну, то есть, там кровь... Ни о чем. кровь там нифига ни не креста, я так понимаю. А кто это Нет. может вообще сказать, чья там кровь? Как это? У ну, него дымка брали или что? Это дым брали или где это? Нет, конечно, есть? я согласен. Я согласен, ну, согласен. Ну, Поэтому... блин, слушайте, а в Библии очень много про еврейский народ сказано. Вот, вот почему-то еврейский народ в Библии прям часто фигурирует. Потому Не что знаю, евреи почему. ее писали, естественно, они писали о себе. Угу. А кто, кто, же там, кто, кто же там должен фигурировать, если они сами о себе писали? Это евреи писали книгу для себя. Ну, это не было в один период какой-то, это сотни лет это все продолжалось написание. Это сборник, там много... Да много... 28 книг, по-моему, всего. Нет, но ну, не... я имею в виду, что даже эти книги, они же все равно собирались долгие-долгие сотни лет. И... Угу. Причем брались тоже у разных народов, много чего заимствовалось в плане той же мифологии, много чего было позаимствовано, это разрабатывалось очень долго... И евреи это писали для себя. Поэтому, конечно, евреи там главные евреи. Главные... для себя. Если евреи и иудеи, они же в Христа не верят, я так понимаю. Нет. А в Тории нет Христа. Ну, в Тории нет, а в Библии есть. Нет, так мы же говорим про еврейскую Библию. Еврейская Библия это то, что вы называете Ветхим Заветом. Там нет Иисуса. А, ну, в Ветхим в Завете понятно, что его нет, он еще не родился. Это так а уже, до, до а, уже года, как бы, да. а уже как будто как новый завет то что вы Евангелие там называете э, христиане да, да, несмотря да. на то что несмотря на то что это все как будто бы придумали евреи но ну, не как будто бы это так и было то же христианство угу. оно вышло от евреев и первые христиане как раз евреи и были вот и, и оно вышло из еврейства, но оно уже к евреям не имеет отношения потому что дальше там другие уже персонажи появляются, кроме евреев. Вот смотрите, интересный у меня вопрос. Я просто не изучал иуди иудаизм там или как там у вас иудеи. Угу. А вы в кого верите это В Бога того, который Христа родил, или какой-то другой Бог там? Я не знаю, там Зевс там или хрен его пойми. Ну кто там у вас Бог-то кто? Нет, у евреев э, Бог он один. Э, не ну, знаю, он никого же, не рожает, это никого же, не. Это, это, это тот же Бог, который у христиан, или другой Бог какой-то. У христиан тот же Бог, который у нас. Просто у христиан а, он бог, родил а и... Иисуса, да. да. Это что? у христиан а тот нет. же Бог, а у нас не тот же. У нас да. у нас свой. Ну, а другой какой-то Бог, что ли? Нет, ну у нас свой, а они взяли нашего. Понимаешь? Да не мы надо, их, него, а они наши. Да не... Да не важно, кто кого взял там. Не, не, это это очень далее. важно. Как это, ну здрасте, это конечно важно. Ну, ну подожди, ну то есть все-таки два разных бога, получается, у э, мусульман третий бог, там у буддистов. Нет, это это бог, все там... один и тот же, это все один и тот же, просто все про него по-разному рассказывают. Но Бог один и это тот, по... тот же. Это понятно, что да. иудеи так считают. Ну. Как бы. Нет, скажем, все так считают. Разные. Не только иудеи, и мусульмане так считают, и христиане так же считают. То, что Бог един, да? Да, просто у них свои интерпретации. Ну, допустим, у христиан Бог не един. Нет. Он, он три един, у него три. Ну, то, что там три составляющих там. Да, душ, да, это там, уже, какой, у, там, уже цветов... есть проблемка в единобожии, уже есть проблемка здесь. Я, кстати, согласен. Это непонятная тема для меня лично. То есть, как-то так. Сын Божий, там Иисус Христос, и, блядь, тут, тут же он Бог. Там это как вообще понять? Ну, он, Святой он в трех ипостасях. Бог, Дух, Бог там Сын и Бог Отец. Ну и Святой Дух. Три ипостаси. А как как это так? То есть он как бы полностью спустился вниз? Бог именно именно Бог вниз? Ну, да. Но потому что, потому что христианство распространялось в Римской империи, надо было эту новую религию натянуть на языческие религии, которые преобладали. В первую очередь греческую вот эту религию, которая у римлян была. Римляне uh -huh. же у греков, взяли всю мифологию, там они просто имена поменяли, там и все. А... Ну, да, там, понятно. Uh -huh. да, да, они это у них греческая мифология была полностью. И надо было просто натянуть вот это христианство на вот это все, так чтобы так чтобы процесс перехода произошел как бы плавненько и более понятно. Первые иконы, кстати, переписали вот этого Иисуса на первых иконах изображали. Это были иконы Зевса. Вот изображение Зевса. Они просто взяли изображение Зевса, пририсовали там кресты всякие дела, ну и сделали из него как бы Иисуса. Вот. Это, это были что? первые иконы такие. А вы согласны, что религия, в принципе, вещь такая, которая тормознула развитие человечества, ну лет на 200, наверное? Да, абсолютно. И э, в какой-то какой степени, в какой-то момент, наоборот, э, дала старт, а, а затем тормознула. Я, ну, в первую очередь это касается именно христианской религии. Христианская... Ну, да, да, и и ислам тоже, кстати говоря, они очень сильно тормознули, потому что... Ислам, он до сих пор, по-моему, там в каком-то 18 веке до сих пор живет, там, я не знаю, дикари какие-то, ну, Ну, вот, да. э, что христианство, что ислам очень сильно тормознули, до да, развитие, потому что вот как раз иудаизм, э, не потому что я из, из этой конфессии, скажем так, хоть и атеист, Потому что действительно иудаизм, он наоборот, приветствует изучение, приветствует развитие, и он на этом построен, на, на, на размышлении, в, в иудаизме заложено даже как бы, ты обязан спорить, обязан изучать, обязан выяснять, обязан как бы находить находить истину, скажем так. А, -а, -а. а в христианстве а -а -а. это абсолютно запрещено, это этого нельзя делать христианство это истина априори, и то есть надо строго, четко следовать догматам, и никаких отходов нет. То же самое и в исламе. Согласен, да. Ну, да, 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 согласен. И при том, что христианство во имя Христа ну, погибло жителей, наверное, не знаю, там, больше, чем во Второй мировой войне. Во имя Христа. Это да. Ну да по очень разным причинам. Первые крестовые походы, они только назывались крестовыми походами, как будто бы во имя креста, а на самом деле это просто э, как же было, что люди настолько были нищие, не некуда было их, как это сказать, не как было Дети. их кормить и так далее. Им придумали вот эту вот эту идею, куда бы их отправить, чтобы они пошли э, за нерест делом, то что называется. Это, угу. это абсолютно первые два крестовых похода были именно такими. Потом уже дальше были э, идеологические крестовые походы. Ну, кстати, кстати, кстати. Ну, интересная тема по поводу идуаи. Короче, иудеев, евреев. В Библии же тоже много написано, что они там уничтожали города, врезали там детей, да. жерон там, ну, всех там, стариков да. там. Ну, прям полностью вырезали. То есть, ну, тут, тут тоже такая присутствует тема ведь. Да, это ранний иудаизм, он такой и был, потому что, как бы, э, ну, единобожие, вера в единого Бога, она отрицает э, все другие. То есть, все эти языческие, uh -huh. все языческие веры, они должны были исчезнуть, они должны были отойти, потому что все должны были перейти вот к этому единому Богу. И когда было объединение племен еврейских, то, конечно, отрезалось все, что не касается вот этой веры, потому что под этой верой объединялись вот эти все племена. Израильский народ он объединялся именно под эту веру, поэтому все остальное надо было отрезать. Также, также поступали потом там и христиане, и мусульмане, и, и так далее. Ну, не спорь, не спорь. Это это процесс развития любой религии, но иудаизм, я же говорю, это был ранний иудаизм. После иудаизм от этого отошел, и в иудаизме есть запрет на подобные вещи. Это больше двух тысяч лет этому запрету уже. То есть нельзя убивать, нельзя, ну и так далее. То есть вот эти вещи, даже за религию, то есть такого, такое запрещено. Классно. Так, про Израиль давай спрошу. Я просто как бы так, ну, чуть-чуть слышал, но плохо знаю. Израиль образовался у нас там в каком? 1960-м, что-то там. В 1948 там... году. 1948 году, да, а, евреи приезжали именно вот в, этот, в, в, эту, в эту местность, грубо говоря, там, где жили арабы. Нет, там и евреи жили, почему арабы? Там и евреи тоже жили, и не только арабы, а какая там, много народов. Какая там страна была до этого? До это было государство Османской империи, а страны никакой нет. Ну, страна, ну, те, не, территория Палестина называлась, но это а, было ну, государство Османской империи. Вот, ну, то есть кусочек османской империи, Палестина, ну понятно, ну, понял, понял. Палестина, понял. территория Палестины, та территория, которая называлась Палестиной, входила в османскую империю, да, как и многие другие, О. там Сирия, Ливан и много, ну Ливана да, тогда да, не было понимаю. еще, это была одна Сирия большая. Э, угу. Арабские страны, которые сегодня появились, там та же Саудовская Аравия, э, часть Кавказа тоже входила, ну, много чего входило. Балканы uh -huh, uh -huh. тоже входили же в Османскую империю. Не, ну это понятно. Там Россия очень много воевала с Османской империей. Да, ну вот очень как раз воевала. да, вот эти вот части э, Кавказа, они именно в ходе этих войн и отошли к России. Ну да. После. Ну, и весь, как бы, весь юг, по большому счету, там, Украина, Крым, там, и так далее. Не, ну, Украина, Крыма. Украина не входила в Османскую империю, э, Крым, да, ну, Крым южная, входила, южная, да. южная, южная часть, я имею в виду, южная, ну, южная часть. да. Там. Ну, и по, по морю, то, что, там... да, по морю соприкасалось, да, в вот эти периоды. Ну, и Балканы освободили, получается, тоже Российская империя. Ну, как, это... И очень так условно сказать освободила, потому что там и сами эти народы за свою независимость сражались. И угу. тогда же в эти же времена появляются вот эти новые государства. Тоже это вот уже 19 век, там, когда и та же и Болгария, и Румыния, и все эти отходят. Ну, Россия помогла помогла же этому, этому восстанию, развитию там и так далее. Да, и, но нет. с османской империей же не только Россия воевала. Подожди, ну, османская империя была союзником Франции, Великобритании, то есть как бы они были союзники. Только одна Россия какой -то воевала. Какой-то период, да, какой-то период, нет, смотря о каком периоде мы говорим, как бы. Это мы сейчас. Надо... Мы сейчас про про 19 век говорим. 19 век, опять же, какое-то время были союзниками, а в какое-то начали уже серьезно конфронтовать. То есть, ну, там может в конце быть, может быть. 19 века хорошо. уже там серьезные были разногласия, потому что Англия имела тут свои, ну, Британия, вернее, имела тут свои интересы, а Османской империи, конечно же, мешала. С другой стороны, угу. допустим, та же... Германская эта империя, она поддерживала османов. Тут, тут, тут был вообще целый целый такой кипучий. А Египет, е Египет был независимый или он там кем-то? Он кем как был, типа на подобие автономии, но он был он был в османской империи, потом он отошел под он оставался в османской империи, но был как бы типа автономии под Британией, короче, там тоже постоянные были. Тут э, перетрубации. Непонятно. Да. Ну, потом Германия туда порглась. Ну, понятно, понятно. Германия, да, ну, Германия хорошо. тут серьезные интересы имела, да. Из-за этого и война хорошо. началась, в том числе. Первая мировая хорошо. война. Хорошо. Которая... Вот, вот смотри, Холокост это Вторая мировая война. То есть уничтожали евреев, да? Все понятно. А уничтожали, когда славян. Блин, это не Холокост, это. И фигня ли это что? Или, Нет, это ну не почему, почему. Ну, Холокост это не, не совсем правильный термин, но не важно. Назовем ну, Холокост. Может быть Пусть мы, будет вы, Холокост. Меня э, х, ну, Холокост это примерно то же самое, что геноцид. Э, почему это определили? А, например, против славянских народов не определили. Потому что да, вот. у Гитлера, да, я тебе объясняю, потому что у Гитлера была. По поводу евреев была четкая программа уничтожения, насчет славян такого не было. Славяне не считались, они считались низшей расой, да, но они не подлежали уничтожению. Там части подлежали уничтожению, например, коммунисты и всякие вот эти вот нежелательные элементы, а остальные просто должны были работать на рейх, как бы их оставляли для работы типа того. В то время как евреи подлежали все 100% уничтожению. Причем, даже те, которые, например, в третьем поколении, то есть они уже давно ассимилированы, там смешаны и так далее, все равно Подожди, это так... все. Осталось. Есть такая байка, что Гитлер сам был евреем. Ну, так это байка. Это байка, которая не имеет никакого подтверждения, и даже, даже малейшего подтверждения нет никакого. Это ну, все ну все. Может, быть, может быть, может быть. Нет, но то это, то есть, это есть, никак как бы... не подтверждается. То есть уничтожение славян типа было такое, ну слабенькое, скажем так, не идеологически не подкрепленное, скажем так. Как цыган, евреев. А кстати цыган, э, цыган же. Цыгане, да, их, цыган бы, тоже, да. Цыган а тоже почему уничтожен. тогда? А, а почему тогда Холокост только про евреев, а про цыган вообще не А потому что, ну потому что евреи о себе заявляли, и евреи были. Как бы центра, централизованные, как-то сгруппированные, скажем так, единая Я единая понимаю. нация. А цыгане они нация, но они не единые, потому что цыгане там, например, в Франции мало чего понимают о цыганах того же Советского Союза, там не знаю России. кстати, тебе тебе рассказать, откуда цыгане появились, или ты знаешь? Ну, как, как теоретически они пришли из Индии. То есть это одни из. Ну, это не так. Это не все так. Ну, нет, из Индии все правильно. Короче, Александр Македонский, когда шел на Индию воевать, один из кланов, скажем так, индийских с ним договорился, с Александром Македонским. Ну, как бы спелся, скажем так. Ну, понятно, Александр Македонский повоевал, ушел, там, погиб потом, ну, неважно. И, короче, индийские племена, вот эти вот индусские, собрались и сказали вот этому клану, который их предал, идите нахрен отсюда, потому что вы предатели. И вот этот клан, это вот бывший, Ну, это, это, будучи, это, же, будучи, это же... Кто это может знать? У нас таких... Ну, у нас таких записей нету, это кто может это знать? Ну, это байки. Слушай, про Александра Македонского много из разных баек, что-то правда, что-то нет. Мы точно знать Поэтому. не можем, потому что тогда это на диктофон не записывалась, видеосъемка тоже не велась. Все, что мы можем знать, это только пересказы, какие-то переписи и так далее. Ну, вот так такая что... теория есть, что цыгане это вот клан. Ну, это, должны... это, это, это больше байка. А то, что они вышли из Индии, это более такое, ну, то есть в общем, как бы они из Индии, а там уже нюансы, как они оттуда вышли, почему, что это уже все домыслы. Mm -hmm. и Я размышления. согласен. Да. Вот, может, вот, может. У вас интересная книга там какая-то вот сзади у вас, такая коричневая. Наверху вот это. Да. Ну так мы ее обсуждали в самом начале. Это то, что вы называете Ветхим Заветом, у евреев это называется Танах. Ну вот я вот я о чем и говорю, мне показалось, что Танах. И украинский ну, да. флаг, кстати, еще есть. И украинский флаг, да. Я поддерживаю Украину. А ты поддерживаешь Украину? Ну нет, конечно, я же в Российской почему? Федерации жил. Ну я ну, же в Российской Федерации жил. Почему? Есть россияне, которые поддерживают, которые осуждают действия своих властей? Ну, пускай там, это их дело, там, я не буду. Я за политику не говорю, за войну тоже не говорю. Ну вот ты как бы поддерживаешь, получается, свои власти. Ну, свои власти. Смотри, смотри, э, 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 ты смотрел фильм Брат-2, актер такой, брат, фильм смотрел? Mm. Актер такой там есть, этот, э, который главную роль играл. Он ну. классную фразу сказал. Он классную фразу. Говорит, даже если твоя сторона не права, один хрен ее нужно поддерживать. Будем разбираться потом. потом уже такой, станет да. с тобой. А, вот. Потом. Мне эта фраза нравится. Понял. Ну, хорошо. Нравится и нравится. Она Ладно. Как отражает суть. Я понял, отражает суть россиянина, да. Неважно, твоя страна права или не права, надо ее поддерживать. То же самое и с Израилем происходит. Ну, то есть, как бы, бомбят сектор газа, ну, как бы, жестоко бомбят, там, детей убивают и так далее. Нет, я вас не, не осуждаю. Нет, ну, слушай, ты можешь вас... осуждать, не осуждать. Ты мог бы осуждать, если бы ты знал действительно, как это все происходит. Тогда ты мог бы сказать свое мнение об этом. А так, когда есть, ты... То... Uh -huh. Просто черпаешь информацию, вообще неизвестно откуда, а может быть, даже и вообще не знаешь никакую информацию об этом. Осуждать, не осуждать это знаешь, такое себе. Ну, у, у меня есть как бы знакомые, которые в Израиле живут, друзья. Uh -huh. как бы, они, они говорят одно, телевизор показывает другое, хотя я телевизор не смотрю, телеграм-каналы третьи Не суть. Короче, сектор газа там это ваши проблемы, я вообще туда не лезу и uh -huh. не хочу лезть. Это ваши дела. Ну вот, собственно, и Россия с Украиной это, это тоже наши дела, это наши. Нет, дела. это не так. Вот смотри, я почему рассуждаю об России и Украине? Почему я считаю, что я имею право рассуждать? Потому что я в этом разобрался. Я сначала разобрался, кто прав, кто виноват, в чем там проблема. Я разобрался угу. в этом, и поэтому я могу как бы на эту тему говорить и давать свое там мнение, да, как, как что я думаю по этому поводу. Если бы, если бы ты хотел, если ты хочешь давать свое мнение по поводу газы, то тебе надо сначала сесть и разобраться в этом вопросе, и тогда ты можешь э, на эту на этот счет что-то что, -то, что -то говорить. Я не говорю за этот счет, потому что я как бы вот и да, я, говорю, поэтому... я, терпаю, я терпаю интерес ну информацию с каких там ресурсов. Я, например, я, конечно, абсолютно не поддерживаю Судан, потому что я не, не в курсе, что там происходит. Я не разбирался в той ситуации, что там происходит. Южный Судан, Северный, там еще какой-то... Там какая-то революция у них там... Вот, я на эту тему что вообще говорят? не говорю. Если мне там кто-то что-то скажет, ну как бы я не знаю. Я не разбирался в этом, и что я буду выступать. Но ну, вот по бывает. поводу Украины и России я разобрался, поэтому я об этом и говорю. И, естественно, поддерживаю Украину. И именно потому что я разобрался... Это ваше право. Это ваше право. Никто не отрицает. Никто не отрицает. Вы можете поддерживать кого угодно, там Украину, не Украину. Пожалуйста. вот как-то так. Все. приятно было. Мне было приятно пообщаться с вами, если честно, интересно, вы как бы очень разумный и интересный человек, собеседник, честно, пастор. Хорошо. Хотя бы культурный. Да, тоже. Иногда бывает полезно. Давай да. пока. Спасибо большое. Всего доброго. До свидания. Ну, кстати, тоже хотя бы культурный.